Добрый день, меня зовут Иван Пеньковский, я основатель и владелец архитектурного бюро Пеньковский.бай. Архитектурное бюро было основано в 2007 году мною, Иваном Пеньковским. Основными тезисами работы бюро являются предоставлять клиентам высокий профессиональный уровень технических и творческих решений, реализация проектов от идеи до воплощения. 15 лет моя команда дизайнеров и мастеров создает действительно стильные интерьеры. Работаем только с оригинальными материалами и признанными производителями, чья продукция много лет украшает модные дома и бутики всемирно известных брендов. Я приглашаю вас в наш уютный офис в центре города Минска по адресу Старовиленский тракт, дом 10. Для удобства клиентов бесплатная охраняемая парковка.